Социальную защищенность самих жителей Донбасса и возобновление Донбасса, да, особенно инфраструктуры. Тут, может помните, был новый курс Рузвельта, да, и там один из пунктов была борьба с безработицей, что люди э, э, присоединялись как бы, к рабочему движению и сами брали в ру, как бы, инструмент в свои руки и возобновляли инфраструктуры моменты. Так вот, я хочу сказать, что возобновлением Донбасса должны в первую очередь заниматься сами жители Донбасса. А у вас и есть вот, читя, что вот они внутренне морально до этого готовы? Ну, а нет другого выбора. Другое дело, что государство должно стимулировать каким-то образом. Ну, то есть не ждать, пока люди сами возьмут мастерок и пойдут там строем, а создавать э, рабочие трудовые коллективы, э, создавать определенные функции под них. Ну, то есть опять же, чтобы это было было сделано качественно. Но начиная от того, что нужно разобрать мост, вот просто банально разобрать, и с этим справится любой более-менее физически развитый человек. Это должны делать в первую очередь, там не строители из Киева, не западные партнеры, а жители Донбасса.